Я вышел случайно. Блинский быстрей. Нифига ты куда поперла? Офигеть ты как стартанула. Я уже догнать тебя не успел. У меня одна жизнь. Одна. А у меня нормально. Короче, Артем, если я падать буду, все, я не выживу. Так, я тогда сейчас пока меч и кирку захвачу. Деревянный меч. Сейчас будем бронить тех, кто нападает на меня. Кстюся Валька. У нее как раз песик есть. Это Кстю. А я боевой чел. Ну-ка. Ой, зомбарь там идет. А, Василий? Василий, стоять, Василий. А вас... Давай. А мне насрать, а мне все насрать. Васька! А, Васька! На свидос. Я его убил. Как мне спускаться? Артем, ставь мне блоки. Ага, надо было вниз. Так тут и вниз такие есть. О, бляха. Спасибо, у меня пуста одна сердечко. Ты где? Я спустилась, Мира! О, это ты? Я думала, это я. Это я. Где я была в лаве? Вон там опыт. Вот где-то он тут лежал, по. Потеряла! Я ничего не потеряла! Алмазы потерялись? Да, они еще давно потерялись. Блин. Артем, Кирка там, кирка! поставь нормальная. У меня больше нету. Блин, у тебя железная кирка и курица пропала. Они там около угля были и пропали. Все, исчезли. Хочешь, я тебе дам деревянную, она мне вообще не надо. Нет, не надо. Тогда я сейчас накопаю чуть-чуть камня. Блин, у меня даже не хватает. Нечестно. Блин, опять у меня... Блин, я голодаю. Все, у меня опять еда кончилась. Короче, ребята, ждите новую серию. Она будет, не знаю, вечером, наверное. Ну, не знаю, на когда Ксюша придет домой. Ну, надеюсь, она будет... Японский кот, а это что такое? Смотри, это что такое за глюк? Это что за темная сила такая, притяжение? Где? Ну, тут, вон, около лавы. О, я боюсь тут сейчас куда-нибудь свалиться. А я боюсь вообще все провалиться. Ой-ой-ой, да не смешно. Только не упади, пожалуйста, я тоже за тебя боюсь, а ты тут уже это... Ну-ка, тут что у нас? Я тоже хавать хочу. Нет еды? Нет, к сожалению. Японский кот. Я там вижу. Там вон какие-то блоки еще есть. Все, закопаю тут чуть-чуть. Какие блоки? Чего? Не, ну, подойди, где я, и там какие-то вон, что-то тоже какое-то что-то есть. Вон тут что-то есть еще. Ладно. А, тут ничего нет, тут это завалено, короче. Я сюда ходила. О! Короче, тут... Ты туда ходила, кстати? Да. Там, где свет был. Ну, там, где темнота, там есть свет. Типа лава. Вон, видишь, там свет? Да. Не иди туда, там... О! Редстоун горит. Его можно включить. Алмазов нет, к сожалению. Ставить. Алмазы! Где? Алмазы, капец!
Там честно алмазы. Нет, не этот. Ладно, всем пока, ребят. Капец. Там все твои вещи в лаве. Я такая, что ли, дурочка? Ребят, короче, ждите новых серий. Вы видели все вещи в лаве? Прям видно, они отлетели в лаву. Все. Как эта лава пробралась в камень? Так нет, ты просто скопала внизу блок, а я тебе говорил, впереди надо копать. Там над головой у тебя блок был, и там алмазы были. Я хотела железо. Да, потому что я бы не скопала железо, если бы у меня не было... Я копала железо, а железный кирпич скопать алмазы. Как это вообще понятно? Ой, я живой остался. Я тебя вижу, и все вещи не сохранены. Я поставлю вот тут блок. Ну-ка. Вот алмазы. Это убийственная пещера. Ты без меня их копаешь? У меня вообще деревянные кирка, как их копать-то буду. Я вообще их просто копал, вот чтоб ты заметила. Я просто копал тут блок камня и все. Вот алмазы, я не знаю, сколько их там, я вообще не могу их скопать, у меня деревянная кирка. Если бы у меня железная, я бы тебя, конечно, подождал. Но у меня деревянная. Я камень так могу копать. Я посмотрю. О, 2. Что, только 2, что ли, алмазы? Я не добываю, я считаю, сколько их тут. Походу, только 2. Зашибись. Блин, ребята, ставьте лайки, кому жалко Ксюшу Беловолка. Мне жалко. Как так можно? Их что тут 4? Алмазы всего? Мы сможем сделать маленький. Так я еще не знаю, сколько их тут, конечно. А сверху есть? Блин. Их по любасу может быть или сколько там? Мясо принесла? Их 4, серьезно? Блин, у меня даже вещей никаких нету. Я пока что найду. А как я это вернусь? Ну, как вернусь-то назад? Ну-ка, а тут что? Тут что за свет? Вот там тоже лава. Сейчас. Знаешь, где ты у меня? Смотри, видишь маленький? Маленькая. Сейчас только. Еще придется сейчас копать, делать и железную, и железную. Пиц. Не заряжается? Блин, зомбарь. Блин, вот главный был. Блин, мне придется сейчас подниматься наружу, потому что... Ой, я тебя вижу, кстати, у тебя ник такой маленький. Ладно. Так, сейчас, ребята, я поднимусь наверх и... А, так тут даже может... Ребята, сейчас... Так, убивай его. Да чё я... Мне надо вообще-то не жизнь тратить. Я в курсе. А чё вы не в курсе? Пони... Вдруг тебе еще бабушка скажет, давай быстрее. Блин! Иисусе, ты меня испугал. Так, давай я тебе дам деревянную кирку. У меня, конечно, камни есть, но... А? Блин. Капец. Да. Родилась, конечно. Ну, ребята, конечно, ее жалко, потому что как так алмаз может быть? Если бы у нас был X-Ray, мы бы, конечно, взяли и все там бы накопали все алмазы. Это, ну, X-Ray это чит, ребята, который находит руды даже под землей. То есть надо копать, конечно, но... Блин,
Я чуть лаву опять не поняла. Господи, я очканул. А тут что? А тут ничего? Боже, боюсь этой лавы. Ну, убийственная эта лава. Короче, эта пещера убийственная. Да, Но она очень клевая. да, тут алмазов миллион, ну, умирать легко. Короче, я делаю щас Ребята, деревянную- короче, мы в этой шахте очень долго были, конечно, но мы... Ну, тебе сейчас бабушка скажет, что ты так долго? Да не скажет. Она думает, что я одеваюсь. Да, ребят. Давай сейчас алмазы добудем, и я это к бабушке пойду потом.